Как заплатить налог с продажи авто? Автомобиль – это имущество, и его продажа облагается налогом. Как правило, ставка составляет 13% от полученного дохода, но иногда налог можно не платить. Транспортный налог в 2022 водителей ждет неприятный сюрприз. Когда нужно отчитываться о продаже автомобиля, можно ли уменьшить налоговую базу, и какие изменения вступили в силу в 2021 году? Общие правила. Налог с продажи автомобиля – это сумма, которая уплачивается в бюджет с полученного дохода. Налогооблагаемой базой с точки зрения закона будет указанная в договоре купли-продажи цена, если не подтверждено иное. В зависимости от того, кто был владельцем транспортного средства, физическое или юридическое лицо, ставка будет разной. Для физических лиц такие сделки облагаются НДФЛ, налог с доходов для физических лиц. Резиденты, которые проживают в России более полугода, платят 13%. Для остальных ставка 30%. Для юридических лиц размер налога зависит от режима налогообложения. Но если владелец бизнеса продает личный автомобиль, то он заплатит те же 13%. В самом простом варианте, если продать машину за 500 тысяч рублей, то с них и будет рассчитываться налог в 13%. Но на практике не все так однозначно, а сумму можно корректировать. Один из главных критериев, который влияет на размер налоговой базы – срок владения. Для транспортных средств он составляет 3 года и отсчитывается с момента заключения ДКП или вступления в наследство, получения подарка и другие. По истечении этого срока, при условии, что у машины все время был один владелец по ПТС, уведомлять налоговую не нужно. Если расстаться с машиной решили, например, спустя 2 года, то придется отчитаться декларацией ее и уплатить налог. Но тут есть свои нюансы. С 2021 года владельцы транспортных средств освобождаются от такой обязанности. Новое правило распространяется только на полученный от сделки доход не более 250 тысяч рублей. Если сделка совершена в 3-летний период, а сумма дохода составила больше 250 тысяч рублей, у автовладельцев есть несколько законных способов обнулить или уменьшить налог. Для этого существуют специальные вычеты. Но в этом случае придется подать декларацию. Расчет налога, примеры. Существует 2 основных механизма, которые можно использовать для корректировки налоговой базы. Подтверждение расходов на покупку автомобиля. Для этого следует предоставить в налоговую чеки, квитанции или старые ДКП, копии можно запросить в ГИБДД, подтверждающие затраты на приобретение. Имущественный вычет в 250 тысяч рублей. Можно воспользоваться один раз в год и сразу для нескольких сделок, если продали 2 и более автомобиля, но не для каждой в отдельности. Дополнительных документов для применения вычета не требуется. Как будет рассчитываться налог с продажи автомобиля? На прибыль с продажи. В 2020 году гражданин продал за 500 тысяч рублей автомобиль, который купил в 2019 году за 400 тысяч рублей. То есть 3-летний срок не истек. Если на руках сохранились договор с банком, чеки из автосалона или рукописный ДКП, то можно воспользоваться вычетом о подтвержденных расходах. Расчет по формуле «цена продажи минус цена покупки равно налогооблагаемый доход». Для примера выше сумма налога будет следующей: 500 тысяч рублей минус 400 тысяч рублей равно 100 тысяч рублей, налог по ставке 13% составит 13 тысяч рублей. Если автомобиль продали за ту же цену, что и купили, или дешевле, то налоговая база будет нулевой, а продавец освобождается от уплаты налога. Также ничего платить не надо, если прошел 3-летний срок владения. С использованием вычета. Когда нет возможности подтвердить покупку, используется вычет в размере 250 тысяч рублей. В этом случае применяется формула «цена продажи», налоговый вычет равно налогооблагаемый доход. Для примера выше получится 500 тысяч рублей минус 250 тысяч рублей равно 250 тысячам рублям. Сумма налога по ставке 13% минус 32 500 рублей. Если за 1 год автовладелец продал 2 транспортных средства, то вычет в 250 тысячах рублях можно применить для 2 сделок. В этом случае налоговая база считается как цена продажи 1 авто плюс цена продажи 2 авто, минус 250 тысяч рублей. Унаследованное подаренное авто. Автомобиль может переходить в собственность по ДКП, а также по наследству или на основании дарственной. В последних 2 случаях владелец не тратился на его приобретение, но при продаже заплатить налог придется. Например, сын получил в наследство от отца или матери автомобиль в 2020 году.
Почти сразу он его продал за 500 тысяч рублей. Таким образом, сделку совершили до истечения 3 лет, а значит, с этой суммы удерживается налог. Однако наследники могут скорректировать налоговую базу, предоставив чеки и квитанции в подтверждении затрат, которые понес наследодатель, цена продажи, цена покупки. Опять же, при их отсутствии сохраняется возможность вычета в 250 тысячах рублях. При продаже автомобиля, полученного на основании дарственной, расчет налога зависит от степени родства. Для близких родственников применимы все описанные ранее механизмы. Если дарственную на автомобиль выписал друг или дядя, то использовать вычет не получится. В этом случае уменьшить налоговую базу можно на сумму налога, уплаченного при получении подарка. При сдаче в трейд-ин. Сдача старого автомобиля в автосалон в счет покупки нового, трейд-ин часто рассматривается как обмен с доплатой. При этом к договору мены, если заключается именно он, объясняют в налоговой, применяются те же правила о купле-продаже. Но на практике автосалон заключает с покупателем ДКП. Цена выкупа по трейд-ин, как правило, не превышает изначальную стоимость авто. Если автовладелец решил сдать машину в счет новой до окончания 3-летнего срока владения, то отчитаться о такой продаже придется. Допустим, что маловозможно, автомобиль отдали в счет покупки нового спустя год после приобретения. Автосалон оценил машину в 700 тысячах рублях. Куплена была за 1 000 000 рублей. Таким образом, налог к уплате будет нулевым, но декларацию подать придется. Нужно ли занижать стоимость автомобиля? Бывают ситуации, когда покупатель или продавец может попросить уменьшить в договоре реальную стоимость автомобиля. Обычно на такую уловку идут перекупщики, чтобы не платить налог с последующей продажи авто. Хотя для рядового продавца или покупателя при существующих способах корректировки налога подобные действия просто бессмысленны. Для покупателя риски от таких манипуляций особенно высоки. Согласившись занизить стоимость автомобиля, при последующей продаже придется или договариваться снова о занижении или платить налог. Кроме того, указав в ДКП некорректную сумму, покупатель опять же рискует потерять деньги в случае оспаривания сделки. Ведь судом будет учитываться только сумма из ДКП. Как заплатить налог и подать декларацию? ФНС не рассчитывает налог с продажи автомобиля, хотя ГИБДД передает эту информацию в момент регистрационных действий. Подача декларации – это обязанность владельца. Заявить в налоговую о таких доходах необходимо до 30 апреля на следующий год после продажи. Если применяется вычет, то заполняется заявление, которое можно подать в течение года, приложив все чеки и выписки об оплате. Налоговую декларацию по форме 3 НДФЛ заполняют от руки или специальной программе. Передать отчетность в ФНС можно несколькими способами. При личном визите в налоговую инспекцию по месту регистрации. Онлайн через кабинет налогоплательщика. Через доверенное лицо. Письмом с описью вложения. Документы, которые понадобятся при заполнении декларации. Паспорт. Договор купли-продажи. Документы, подтверждающие оплату. Примеры заполнения декларации и заявлений можно посмотреть на сайте ФНС. Уплачивают налог до 15 июля того же года, когда подается декларация. Если не отчитаться перед налоговой в срок, то ФНС выпишет штраф в размере 5% суммы налога за каждый месяц просрочки, но не менее 1000 рублей.